Я бы хотел, чтобы сейчас мы говорили с некоторыми нашими вот, судейцами, чтобы там кто-то почитал, кто-то спел. Вот это здесь чистое пожелание. Да, и гостей порадовать наших. Да. У нас сегодня есть люди, которые у нас сегодня впервые, которые пришли вот ради того, чтобы встретиться с Иваном Ванинским. Вот. Но я думаю, что они не прогадают, если вы что-нибудь сделаете. Люди, я вам завидую немножечко. Знаете, мне в мои 23-28 вот с Вадимом Ковдой видится вот так как-то близко, вот с Львом Манинским видится близко, понимаете? Чтобы мне Белинский свою гениальную поэму прочитал, а мне 20 лет, а я ее слушал. Я вам немножко завидую. И за вас радуюсь, конечно, чем говорить. Вот. Но я себе немножко завидую, все-таки я до этого дожил. Это тоже, знаете, было непросто. Вот вы говорили, дескать, о том, откуда мы растем. Вот. Из ссоры растут не только стихи. Учитель русского языка, 28 лет, филфак МГПИ. Все продолжается, вы понимаете? Федор Романов. Добрый вечер. Значит, для тех, кто не знает, зовут меня Федор Романов. Да, Федор Романов. Я просто всегда с этой фразы начинаю говорить в микрофон, так как ты успокаиваешься сразу. Вот, значит, кто-то что-то слышал, я не знаю, какие сегодня были такие очень интересные разговоры с вполне определенной тематикой. Вот, поскольку я, как человек, ощущающий себя русским, тоже эту тематику, значит, прокручивал для себя всячески, вот, на том или ином уровне, то, естественно, что и какие-то стихи тоже к этому относящиеся, и стихи, и песни тоже есть. Неутоленность влажных чувств. Грядущей женщине служение. Как скучно праздновать ничью, страшась возможных поражений. А на Руси, как на Руси, и с каждым днем все интересней. О чем тебя не попроси, о чем меня не попроси, искать ответ придется в песне. Друзья под эти песни пьют, и над ответами смеются, так свой безвылазный уют хранят от горьких революций. А та, что вечно под рукой, верна себе, ей время в дамы, но думы все за упокой, и песни все за упокой, ее законной мелодрамы. Когда-нибудь, когда-нибудь, с утра, а лучше в понедельник, закрою амбразурой грудь, и ляжет в землю мимо денег тот, кто всегда хотел иной, который ждал, как школьник, лето, страшась ничью признать, игрой в друзей живущих стать строкой, которой Русь не даст ответа. Задумчивость интеллигентских празднеств, об идеалах тихая печаль, и переспор, и пересмотр азбук, лишь перебор гитарный не с плеча. Спешит уесть салатику бессилие, обиженный судьбой за целый свет, болтающих открыть себе Россию в стране всегда закрытой на обед. Любят от души, а в души лезут лишь с получки. Стихи несут друзьям в жилетку, будто бы в журнал. И каждый под шафе слегка корнет-кларнет поручик, чья белая усадьба сожжена. 100 грамм любви для патриотов позади у них и впереди у них Москва. А тот, кто отыскал меня в капусте, наверное, не меня искал. Без воли вольный, без вины виновный, чудак-дурак, а попросту простак. Среди победных тысяч Ивановы Иван не может позабыть родства.
чувства. Российский йог, найдя идею в папе, с гвоздей уйдет, чтоб мир обцеловать. Труд нищих по земле ходить губами. От этого рождаются слова. Вновь под романс во тьму за мной уходят свечи. Как нищий йог шаги веду в большой-большой поход. Прости, корнет, кларнет, врагам усадьбу с нами вечность. Бьет брудершафт за старый Новый год. Еще 100 грамм за патриотов грусти. И позади у них, и впереди у них Москва. А тот, кто отыскал меня в капусте, свою Россию там искал. Гриф настенной гитары, как маятник смолкших часов. При попытке заснуть ясно слышу, как тикает время. И невольно считая, теряю часы кратких снов, утешающих душу причастностью к гению Фрейда. Но как только раздастся мороз не мороз во дворе, позавидую тем, кто не сном, а вином лечит нужды. Каюсь и сознаюсь, я такой же, как все, и мерек, и стихи мои мне до востребования также чужды. Я родился, чтобы жить, а пишу, чтобы в срок помереть. Никуда не спешу в этом толке, не чувствуя проку. Все хочу разглядеть, а Москвою дано мне иметь 3 окна, 2 во двор и 1 темп 120 в Европу, там и там черно-бело. От этого с детства читал, слушал диски, не веря, что песни родятся из тела. Жил, как жил. Написавшихся строк от себя не скрывал, их никто не читал. Жизнь чернилах темна и бестемна. Я не верил в себя, но как в женщину, верил в Москву, мегаполис Олимпа и блочно-панельной деревни. Я прошел ее всю, поперек, сверху, вниз и насквозь, как проходят по ней вдоль и вдаль между нами деревья, чтобы выйти в леса. Так и я уходил 2 раза в год петь в глаза, про глаза, закрывая глаза, как под актом. И охрипнув свое поиметь на неделю вперед, чтобы песни на водку копить, возвращаясь обратно, вольно в волю не жил и красиво мечтал умереть. От того моего понимания силы и воли мне хватало лишь чувства ссылая на водку мирить и любовью любой быть, довольствуясь ей недовольным. Да, я много имел и владел по расчету любви, чтоб, когда уходила любовь, лишь оправдывать счеты. И мгновений чужих не считал, а своих не ловил. Вот и стала любовь мне пожизненной нормой работы. Помню астры такие, не вспомнить, кому и дарил. Помню тех, на кого ни цветка, ни слезы не потратил. На красавец глазел сквозь чужие до слез видаки. Но ни тем, ни другим не нашел места в честной зарплате. Так с количеством женщин все ближе простые стихи. Пушкин, Лермонтов, даже Некрасов мной неоспоримы. С тяжким правом на сердце рифмую стихи и грехи. Не смущаясь банальностью этой случившейся рифмы, гриф настенной гитары, как маятник смолкших часов, при попытке заснуть ясно слышу, как тикает время, и невольно считая, теряю часы кратких снов, утешающих душу причастностью к гению Фрейда. Если слышит меня Бог грехи, отпуская Москве, пусть приснится мне та, что вопрос не призвала к ответу. Это счастье — стараться писать, как большой человек, до всего добираясь пешком, как и должно простому поэту. Как под вечер затихла степь, затаился ручей в кустах, когда мы собрались на бег, лодки спрятали в камышах,
А на утро след на юг, на дымки половецких веж. Там наполнит сумму мою яркий ворох чужих одежд. Там чужая стрела в мой ударит щит, сталь скрестится с чужим клинком. Полонянка раскосая закричит, волочась за моим конем. Волчьей стаей уйдем на дом, пусть погоня наш ищет след. Мы купцам продадим полон, я половчанку возьму себе. Как горчит на губах полынь, как слезинка ее горька. У нас первым родится сын, и второго Бог даст сынка. Что князья нам, что княжий суд, спины гнуть, то удел других. Бог не выдаст, а лошади вынесут, так живем, что кругом враги. Как заныл на плече рубец, я душою устал от ран. В неудачливый тот набег мы отправились под Рязань. Поутру к себе мать звала, не к добру мне такие сны. Видно, больше не целовать мне глаз раскосы своей жены. Мы в засаду попали, и сейчас зла закипела водой в котле. Там стрелой меня вышибла из седла, заскребли пальцы по земле. Волчьи стаи ушли на дом, те, кто выжили в том бою, передали жене поклон, а сынам саблю острую. Как завыла на степь жена, а сыны те умчались в степь. Ей осенняя седина, а им разбойные песни петь. И весною со всеми в набег уйти на разбой половецких веж. И вернуться, и матери принести яркий ворох чужих одежд. Часть жизни провел в Магадане, там, конечно, мы вели не самый такой замечательный образ жизни. Вот. И как-то, ну так, кумиром был Высоцкий, мы там на каждой пьянке пели его песни. И вот один мне сказал, что там вот к Высоцкому муза приходила, а к тебе типа того, что никак не пришла. И я решил написать песню «Посещение музы», как будто она, значит, пришла к нам в барак. Причем в это время я писал отчет, все уехали в поле, а в бараке был один. То есть для нее было самое время. Нет, я не бард, не состою в союзе писателей, поэтов, рифмачей. Но в полночь тут ко мне в барак пробралась муза, позвякивая связкой ключей. А я был пьян, и мне все отхотелось, вернее, хотелось мне чертовски спать. Она мне говорит, такое, братец, дело я тут подумал, а ты должен записать. И в голову мне тут полезли строки, и льются так легко, как никогда. Прозрачные такие вот намеки на прошлые застойные года. Я чертыхнулся и нашарил выключатель, и поразил меня весь мой убогий быт.
давай, я ей говорю, пока съедим стаканчик чая, что будем делать после, поглядим. Мне жидкий чай чуть-чуть добавил силы, и к музе проявил я интерес. Немного полновато, но не сильно. А внешне, в общем, выглядит как все. Я сел за стол, подумал, стало больно. Тут вонь бычков и на столе разгром. Но тут моя рука совсем непроизвольно нащупала округлое бедро. Зачем-то поднялась чуть-чуть повыше, она мне чем-то пыльным по башке. И сразу в голове моей родились вершины в совершенно гениальнейшей строке. И боль прошла, я что-то крикнул пылко. Что ж, муза, на тебя я не сердит. Я вспомнил, что еще одна бутылка заначена во вьючнике лежит. Я ей сказал, что вдохновения мало, разлад в душе, что-то не тот настрой. Разлил по 50, она не стала. Я чокнулся и сразу по второй. Холодный пот прошиб, но тут же отпустила. Я трезвым взглядом музу оглядел. И гениальная строка опять родилась. Я взял гитару и ее запел. Потом свое, что помню и не очень. Потом я плакал, целовал ей грудь. Мы чокались, она мне все про строчку. Мол, это важно, это не забудь. Как я заснул, во мне не отложилось. Одно лишь помню, было хорошо. Проснулся трезвым, тут же сочинился довольно припахавнейший стишок. Я стал искать, не трать весь нетерпенье, и списанные залистал листы. Читаю это чудное мгновение, когда передо мной юность. Какое название у этого есть? Ну, я ее не знаю. Вторая песня из цикла «Старосвет». Да, я ее назвал «Посвящение», так. Как-то. Ну, я обычно все песни называю по первой строке, но я ее так называю, не ведаю, кому достанется, если, хотя это, может, и неправильно. Не ведаю, кому достанется седло убитого коня, что рухнул подо мной, и уже я утонул. Меня в Кубань снесло, я чувствую, что мертв. Хотя еще живой, не то обидно, что недолго жил. А что врага я все же не достал. Что нас бездарно сотник положил, зажатых посреди кавказских скал. Летит моя душа к утру другого дня за грустные поля Чечни и Кабарды, туда, где мать моя напрасно ждет меня, где черная земля и белые сады, где я родился, голубей гонял, где солнцем пропитала кровь мою. Откуда подбоченись уезжал, и гиканьем накликал смерть свою, и мать заголосит, и упадет ничком, отец стакан нальет, и сверху хлеб дрожит, соседка загрустит,
Лихой был казачок, и надо же совсем. Совсем немного жил, и Бог нас призовет к себе из тьмы. Всех, для кого небесный свет погас, и турок тех, что порубили мы, и турок тех, что постреляли нас. Нам вытрут кровь со лбов, из глаз изгонят злость, и нас освободят от славы и молвы, спросит нас Господь. Ну что же вам не жилось, и что там на земле? Не поделили вы, и нам нечего сказать ему в ответ. К земле пригнул простых вопросов груз, из них почти что каждый Магомед, из нас почти что каждый Иисус. Мне все равно, кому достанется седло, отличное седло, под ногу стремена. Легка моя душа, ее в Кубань снесло, и для нее навек окончилась война. Ночь на осень. Ночь прощанием одета, звездным холодом томим. Вижу я, уходит лето, как и ты ушла к другим. Полнолуние песни спеты, и объятой тишиной я ищу тебя. Ну где ты? Почему ты не со мной? Между черными домами я ищу, тоской горю, ту звезду, где ты губами прикоснулась к сентябрю. И под млечную рекою, сквозь сомнения темноты, прижимаюсь к ней щекою, так, как будто это ты. Грустной нежностью согретый, ни о чем уж не молю, просто в ночь уходит лето, просто я тебя люблю. Второе стихотворение, да. Ну, не знаю, посвящение, обращение, я так до сих пор решить не могу. Ну, что-то русским, к русским поэтам, наверное. Значит, первая строка, эпиграф из «Короны Астралис» Волошина. Кто видит сны, помнит имена. Не торопись, пожалуйста, спокойнее, поразвежнее. Кто видит сны и помнит имена, кому сей мир так сладостен и горек, тот, чья душа ведущаяся море, кому небес подвластны письмена, кому землей завещаны невзгоды, кто слышит рек неявственные речи, кто груз веков посмел принять на плечи, и кто веками измеряет годы, чей дух навеки обречен томиться, и кто един в трех лицах, кто яд любви сумел допить до дна, того лишь слышно в шепоте природы, тому лишь вечностью открыты броды, и сила к сотворению дана. И третье творение – это Вселенная, разговор со Вселенной. Вселенная, я здесь, мой дух и глух, и слеп, не прочитать пока твоих стихов лучи, но как бы обогреть души холодный склеп. Вселенная, ответь, прости и научи прощения, не ищи, не жди бесстрастных истин, люби и трепещи пред силою простой, вонми, пойми, прими стон безрассудной кисти, творящей смерть стихов над пламенной душой, и приоткрылась вдруг времен и судеб вязь, дрожащих спектров звук и звуков спектр тугой, сметая хлам основ, вскипают, не таясь, века веков и снов любви почти ногой. Спасибо. Однажды зимним днем Виссарион родил Иосиф. Жене хотелось нану, но неисповедимы божьи планы.
а Божий план для людей закон. И синих гор, согбенные хребты, взирали на синюшного младенца, на чистом повивальном полотенце, лежащего печатью красоты и мудрости, и вечности, живой, ликующей и страждущей природы, как все родился ваш отец народы, вперед осклизлой, мягкой головой, сухая повитухина рука пришлепнула умеренно и робко, по еле обозначившейся попке отца времен. От этого шлепка дитя очнулось, и густой озон кавказских гор вдохнуло полной грудкой. И что есть мочи, истовый малютка дал волю легким, а Виссарион стрелял в окно из старого ружья, мол, сын жгит у радость и утех, и кашлял простуженное эхо, и снег замешкал в воздухе кружа. Значит, это вот из книги Белецкого. Как трудно другому умирать, хоть жизнь готова покориться, так обезумевшая мать любви сыновней сторонится. Мы ей стоически несли природной нравственности силу, перешагнув через могилу, бессмертие суетно нашли. Был мир завещан красоте, обманом страха и бессилия, смешны и жалки в пустоте ее искусственные крылья. Жизнь покоряется, мой друг, есть сила выше созидания. И за пределами сознания все тот же цикл, все тот же круг. Путь постижения конечен, и созерцание лунный свет над миром холоден и вечен. И жизни нет, и смерти нет. А все же больно умирать от безразличного проклятия. Случайный сын, лишенный братьев, и не из чего выбирать. Как сладко, друг мой, умирать, но жизнь не хочет покориться, и тянется из-под пера на белоснежную страницу, и думает о красоте под гнетом страха и бессилия, и расправляет в пустоте свои искусственные крылья, не покоряется никак на милость силе разрушения. Из-за такого отношения отступит смерть наверняка, а жизнь смеется над собой лихим насмешником и татем. За красоту вступает в бой, скрипя пером, скрипя кроватью, и лишь надеется чуть-чуть, что слово Божье станет былью, что отрастут когда-нибудь вполне естественные крылья, ей вечных истин огоньки мерцают и никак не рухнут, благодаря или вопреки. Я не берусь ответить, друг. Рождество. После зимнего солнца стояния, как кармическое воздаяние, падал снег. И алкало сияние, белизна над истерзанной дикой равниною, среднерусской, ничейной, старинной, и покоилась тайной доктрины тишина. Не сулила небесное крошево ни плохого тебе, ни хорошего. Было ценно оно тем, что дешево и бело, что витало, кружилось и падало, как ночной мотылек над лампадой, что откуда-то вдруг запах ладана намело, онемели равнинной обители, испокон православные жители,
Не в гробу ли они все это видели, торжество белизны и безмолвие колокол, чтоб вот так языком молоколокол и тихонько под ложечкой ёкал Рождество. Вот первый раз? Нет. Вроде бы и фильм прочитать. Ну вот есть новый у меня сифарик. Читать. Что ты на меня смотришь? Я подсказал, ты не хочешь. Что ты хочешь? Что ты? Раз новый, значит хороший. Сергей Есенин. Эпиграф. Лишут сумерки золото солнца. Лижут сумерки золото солнца. И залижут того и гляди. Тянет парка свои волоконцы из моей наболевшей груди. И природа глядит величаво в предзакатную ось багреца и не видит приденью начала, и не знает приденью конца. Лижут сумерки золото солнца, скоро-скоро залижут дотла. Ох, как парка твои волоконцы и мои волоконцы сплела. Не на то ли мне свободная воля, чтоб я сам же себя осудил и ужился с источником боли бесконечным клубочком в груди. Лижут сумерки золото солнца, и небес выцветает парча. Пропадают ее волоконцы в беспредельности слова прощай. Бродит сумерек тень за околицей, утопая по пояс в хлебах. Красноватое золото солнца остывает в ней на губах. Серьезная песня. Не так слышно? Да. Добрый молодец, красная девица, тут не колется, та не телится, там ругаются, тут ругаются, и толкаются, и толкаются. А на безрыбье рак реку вылокал, но Иван дурак реку выплакал. Черный ворон спит, обожравшийся, так что радуйся, слышишь, радуйся. Я не был согласен сегодня со всеми выступавшими, я думаю, это хорошо. И в пику всем тем, с кем я был не согласен, с кем не скажу, спою американскую народную песню. У меня теперь пошли несколько ролевые, бондарьевские. Это ковбойская. У нее очень длинное название, я его сейчас не помню. Ну, песню-то помните? Сейчас посмотрим. Вот, но с песней все-таки ковбойская. На белом лифте я еду искренне не ваш, минуя княжеский этаж, по правде зря. И зря по кривде, там хорошо, где ты не сможешь остаться, не оставив зла снаружи. И мороз по коже, куда крива я завезла. Я завожусь с полоборота, как таракан и плыла. И водка из дустом пополам меня не взять. Видна порода, да
стоп, дай на вызов, какая разница куда. Работай, скажем, под девизом, ни дня без рыбки из пруда. Кому куда, а мне повыше, потом пониже, все не так. Один слыхал, другой напишет о том, как дышится не в таз. Один споет, другой забудет, а третий просто уйдет вон. Там хорошо, где нас не будет, где всех распнут за одного. Спасибо. Божественной субботы хлебнули мой глоток от празднеств и работы. Закрылись на замок. Не суетная дама, ни улиц мельтешня, нас не коснутся с вами до середины дня. Как сладко мы курили, как будто в первый раз на этом свете жили, и он сиял для нас. Еще придут заботы, но главное в другом. Божественной субботы нам яркий вкус знаком. Божественной субботы нам яркий вкус знаком. Уже готовит старость свой непременный суд, а многое нам досталось за жизнь таких минут. На пышном карнавале торжественных невзгод мы что-то не встречали, божественных суббот. Мы что-то не встречали, божественных суббот. Ликуй, мой друг сердечный, сдаваться не спеши. Пока ты счетом грешный, неспешный пир души, дыши, мой друг, свободой, кто знает, сколько раз еще такой свободой наш век отдает нас, еще такой свободой наш век отдает нас. Божественной свободы хлебнули мы глоток от празднества работы, закрылись на замок. Еще придут заботы, но главное в другом. Божественной свободы нам яркий вкус знаком. Божественной свободы нам яркий. Вот, громадное вам всем спасибо. Львову Александровичу, Вадиму Викторовичу и всем, кто здесь сегодня с нами, Александру Бережогину, Федору Романову, Роману Бесфамильному. Да, вот, Саше Нестерову, Геннадию Миду, ну, немножечко мне, конечно, чуть-чуть. Вот, дай Бог, чтобы у нас получалось дальше. Давайте всех благодарим еще раз. Ура!